Я вернулась, тише. Шелли, ты прямо вовремя. Шелли, что с тобой случилось? Ой, прости, я только что вернулась с раскопок. Скоро приведу себя в порядок. Не волнуйся. Меня не это волнует. У тебя ушиб. Дай мне это вытереть для тебя. Все в порядке, тише. Нет, это не так. Ты можешь получить инфекцию. Спустя несколько минут. Прости, что тебе пришлось пройти через все эти неприятности из-за меня. Тише. Тебе не нужно извиняться. Все в порядке. Надеюсь, я не была слишком настойчивой раньше. Знаешь, мне нравится, когда все в порядке и аккуратно. Но видеть тебя целой и невредимой тоже важно для меня. Я очень забочусь о тебе. Я знаю. Спасибо, что всегда присматриваешь за мной. Тише.